По поводу лечения детей большим количеством мокроты. Просто хочу сказать, что бесполезно что-то вообще как-то лечить ребенка лекарственными препаратами, назначение антибиотиков, тем более ингаляционную терапию, то есть еще вливание дополнительной жидкости через небулайзер дыхательной пути, если ребенок захлебывается мокротой, давать муколитики в сиропах, то есть любые сиропы, ну, любая терапия лекарственная здесь бессмысленно. То есть пока вы не тренировали мокрот этому малышу, вы, ваш доктор, не вывели мокрот, и он не задышал полноценно, через небулайзер даже назначение пульмикорта, когда забит мокротой. Все эти действия бессмысленны. Что нужно сделать? Нужно вывести мокроту. Как вывести мокроту? Об этом я рассказываю, о том, какие методы существуют, как можно научиться этим методам. Техники подбираются индивидуально для вашего малыша, для взрослого человека. То есть одинаковых техник нет. Это можно сделать на мастер-классах, на интенсивах, которые пройдут в эти выходные, или прийти на наш курс по кинезитерапии дыхательной системы и обучиться всему научно.